В связи со сложившимися обстоятельствами. Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет в кладовой?
Держи. Какого черта? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Нога! Какого черта ты лаешь? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты как? Решил поиграть в прятки? Давай.